Слышали, какой звук? И эта крышка была открыта. И он так, человек ездил, весь мусор, все через радиатор туда шел. А сейчас глушу, чтобы немножко остыло. Что сделать так, чтобы быстро остыло-то? Надо слить тосол. Мне солью тосол, и там уже будет видно. Так, что, с чего мы начинаем? Мы отсоединяем это все, веду это, фильтр, все снимаем и будем смотреть, в чем дело. Сняли мы решетку, он держится на 4 саморезах, и здесь направляющий вставляется сюда. Вот, вверх поднимаете и вытягиваете. Также я открутил, снял бачок для рулевой насоса. Все мы отсоединяем. Сейчас нам нужна какая задача: эти замки отсоединить и слить тосол. Так, вот человек говорил, что у него масло жрет. А вот в чем дело. Во время движения как раз-то и он и жрет. Вот смотрите сюда. Видите? Все в масле. Капли масла, видите? Вот он, когда он едет, с кулера херачит из этого пластмасски. Его надо поменять. Или резинку, или кулер. Что сделать надо? Соединить его, короче. Да, все. Потом эти болты. Эти отсоединяем. Также здесь. Тоже. Все, мы отсоединили. Потом берете, вентилятор откручиваете, потому что у вас не получится так радиатор снять. Может получится, не знаю. Вот его болт. Видите, шестиграммка здесь. Так. А тут я, видите, отвертку вот так положил, чтобы не крутился. Так, сейчас я снимаю вентилятор, и это защита, и все. Вот твой вентилятор. Вот, видите, стук был от чего? Из-за этого говна, бля. Я сейчас красить не могу. Вот, мы сняли помпу. Ну. Так, видите, бывает, что иногда, когда оттягиваешь его, что ломается, он пока живой. Потому что всю эту беду открутить, это немножко муторочно, короче. Так, сейчас мы его все здесь компрессором задуем, почистим здесь. Сейчас эти тоже подкручиваю, их тоже менять надо. Смотрите.
Мой телефон возьми, засними. Где твой телефон? На зарядке? Да, там, в зале. Так, вот новый компас. Сейчас я его поставлю. Так, установил. Сейчас этот тоже поменяю. Но, видите, клинит. Туго идет очень. Так. Это я все установил. Так, все. Сейчас я буду собирать полностью. Прежде чем собирать, надо прокрутить 2-3 раза. Ну, я уже прокручу. Так, я знаю, что все в порядке. Так, все, я вот сейчас еще это закручу и центральный болт закручу, и все. Самое главное, когда кожух будете одевать, чтобы он точно в паз стал, гнездо вот здесь. Я собрал его, сейчас будем пробовать заводить. Масло лился с кулера масляного. Там внизу, бля, он когда ехал, именно тогда, в тот момент, и масло выплевывало. Картан только остался, и все в этой машине. Новый вакуум пришел, потому что когда я поменял ремень ГРМ, все, шкив коленвала, все завел, и стук был тоже маленький. Прокачал тормозом, раз, пропал. Сейчас его будем менять. Так, и еще здесь у него в этой машине, в крафтере, 3-4 этот инжектор не доливает, короче. Ему будет тяжело утром заводить. На горячем он будет быстро заводиться, на холодном, как всегда, будет маслать. Да, сейчас буду. Самое главное в этом нижний открутить, там внизу. Все надо расслабить, все полностью. Сейчас эту трубку вытяну туда от вакуума, и все проблемы будут решены. Один болт, короче, остался, и вытяну. А чтобы вам легче немножко, чтобы был, надо, конечно, ставить наметки, прокрутить коленвал и ставить наметки. Но это обратно же надо ключ засовывать, как-то умудряться. Ну, я вам в предыдущем видео был, как поставить вакуум. Так, сейчас я его установлю и будем дальше проверять. Все, ребят, я поставил вакуум этот. Так, помпу посмотрим, будет стучать еще какой-нибудь звук давать или нет. Но я думаю, что не будет. Все, поставил. Сейчас заведем мы его. Нет никаких стуков, ничего нету, чисто работает. Два инжектора храндрят. Что еще в этой машине? Беда. Еще, ну еще может он ездит, потому что эта машина чипанутая, понимаешь? Понимаете? У него турбо, крыльчатка, то что на выходе, вот тут, он скрипит иногда. Когда оборот даешь, он пропадает, а когда на таких 2000 оборотов он появляется вот такой звук. Но это явно, потому что когда зачипуешь машину, всегда такая херня происходит. Не знаю, или может даже еще одна проблема, то что вода у него, масло у него исчезало и не было смазки. Ну, масло где это самое уходило у него, это с кулера масляного, то что вот здесь фильтр, видите, под ним кулер. Оттуда он, масло во время движения, давления, он вылетало у него, и он его не видел просто. Все, ребят, всем пока. У кого какие вопросы, там пишите комментарии, ставьте лайки, бай-бай.